А как твои вражды, Вицара? Ну, хороший город, приятный похоже на Украину, я считаю. Ну, это правда, потому что это часть Австро-Угорщины, он похож на Львов, какие-то. ну, да. Австро-Угорщина. А тут население маленькое в Хорватии, 4 миллиона, напевно, так и в Киеве. А сборная, сборная потужна. Как ты уважаешь, почему? Я думаю, это все идет от школ детских, и у них действительно очень много талантов. Вспоминая юношеские сборные, у них в практически в каждой сборной было 3-4 футболиста хорошего уровня. И я думаю, это все идет от академии, школ. Ну и, естественно, талант. А ты маешь друзей в Хорватии? Э, нет, нет. Ну хотя я играл несколько раз в противничьих сборных и многих игроков своего возраста знаю, да.